Читаю свои слова и предложения. Называется «Посеребрило». Утро вновь посеребрило все поляны и луга. Все сильнее нам диктует осень все свои права. Нас готовит потихоньку к встрече матушки зимы. Одеваться полегоньку запрещает до поры. До поры, когда пригреет солнышко осенним днем, чтоб успеть нам попрощаться с греющим душу теплом. Я себя не пожалею, побегу навстречу дню, вновь девчонку повстречаю, ту, что с юности люблю.